Венесуэла. Я думаю, что взгляды всех, кому не безразлична судьба Латинской Америки, да и вообще, в принципе, мировой демократии, прикованы именно к этой стране. Вы знаете, такое впечатление складывается, что в связи с тем, что просто в Вашингтоне нечем как следует отметить пятилетие государственного переворота на Украине, решили провести новый государственный переворот уже в непосредственной близости к собственным и границам, и, так сказать, зоне, сфере влияния, от которой в Вашингтоне, как мы понимаем, никто не отказывался. Развитие событий в Венесуэле подошло к критической черте, это все понимают. На 23 февраля намечена опасная масштабная провокация. Подстрекаемое, руководимое Вашингтоном пересечение границы Венесуэлы так называемым гуманитарным конвоем, чреватое столкновением сторонников и противников действующей власти и формирующий удобный предлог для силовой акции по отстранению от власти нынешнего легитимного президента страны. Подготовка провокации ведется Вашингтоном, и делается это все по всем правилам военной науки. Тоже все данные есть, многие, кстати говоря, из них вы можете с ними ознакомиться просто в интернете и в социальных сетях. Отмечается переброска американских спецсил и техники ближе к территории Венесуэлы. Есть данные о том, что компаниями США и их союзников по НАТО прорабатывается вопрос приобретения в одной из восточноевропейских стран крупной партии вооружений и боеприпасов для их последующей передачи оппозиционным силам Венесуэлы. Речь идет об образцах и аналогах крупнокалиберных пулеметов, подствольных и автоматических гранатометов, переносных зенитно-ракетных комплексов, боеприпасах к стрелковому и артиллерийскому вооружению различного назначения. Это к вопросу о том, что подразумевается под подготовкой доставки гуманитарной помощи, что может быть более гуманитарного. Доставку грузов в Венесуэлу планируется осуществить в начале марта текущего года несколькими партиями через территорию соседней страны с задействованием транспортных самолетов международной экспедиторской компании. К сожалению, неудивительно, что в этой абсолютно неприглядной истории прослеживается и украинский след. В частности, как мы понимаем, будет задействовано государственное предприятие «Антонов». Особое внимание уделяется пропагандистской составляющей. Безусловно, нужно объяснять и жителям региона, хотя, конечно, это во вторую очередь, но приходится отчитываться и перед американским избирателем о том, что же происходит. Вот на это направление брошены сейчас действительно глобальные силы. Администрация США сознательно обостряет всю ситуацию. Миру последовательно внушается мысль, что обратной дороги нет. Опять вводится в оборот любимая фраза «он должен уйти». И в Вашингтоне в своих планах, как мы понимаем, будут идти до конца. Будет ли развязка кровавой, в общем-то, никого уже и не смущает. Верхом цинизма является прозвучавшее на днях из Майами прямое обращение президента США к венесуэльским военным с призывом игнорировать приказы легитимного главы государства. А вот вы представляете, так вот обратиться напрямую к вооруженным силам Соединенных Штатов Америки с каким-нибудь призывом? Ну, например, не подчиняться их главнокомандующему. Интересно, да? И это на фоне того, что какие-то контакты на уровне дипломатов, официальных представителей записываются целым рядом политиков и юристов Соединенных Штатов Америки в вмешательство во внутренние дела их страны. Еще раз повторяю, президент одного государства обращается к вооруженным силам другого независимого государства с требованием не подчиняться легитимному руководству этого суверенной страны. Я думаю, после этого у Соединенных Штатов Америки, по крайней мере, у политиков, которые все это одобряют, где-то публично поддерживают, а где-то просто молчаливо соглашаются, нет никакого права вообще говорить относительно легитимности или нелегитимности чего-либо в этой жизни.
В адрес военнослужащих другой страны прозвучали неприкрытый шантаж и не укладывающийся, конечно, в нормальную логику, вот в логику, основанную на международном праве, угроза того, что они могут, цитирую, «потерять все, если нарушат присягу». 18 февраля в своем заявлении мы подробно изложили отношение России к таким опасным замыслам. Получаемые отклики свидетельствуют о том, что многие нас услышали. Многие разделяют наши оценки. Кто-то может об этом сказать вслух, у кого-то хватает сил, кто-то это понимает, но в силу целого ряда обстоятельств не может публично высказать свою точку зрения. Оценивая готовящиеся события, мы откровенны, и мы не скрываем тревоги. Речь, разумеется, идет о Венесуэле, но не только о ней. Не о различиях в оценках ситуации в этой стране, но о принятии на себя ответственности за выбор между сохранением или нарушением мира. Если планы организаторов провокации, если им суждено сбыться, это будет означать переход агрессивной внешней политики США просто на новый уровень, на путь военных авантюр. Но это путь вниз. Произойдет резкое обострение напряженности, скачок конфронтационности в мире. А что дальше? Видим, что опасность подобного развития событий и своего, в общем-то, непосредственного втягивания в него начинают ощущать даже те, кто изначально поддерживал и соглашался с линией Вашингтона на формирование в Венесуэле обстановки двоевластия, а безальтернативным признанием самоназначенного в Рио, так называемого в Рио президента, оставил себя без возможности дипломатического маневра. Наши контакты свидетельствуют о возникновении понимания того, что миру в целом и Латинской Америке в первую очередь есть, в принципе-то, что терять в результате следования столь откровенной, прямолинейной, абсолютно наглой линии Соединенных Штатов Америки. Отражением этого стало растущее число идей и международных инициатив, направленных на поддержку того, что раньше казалось незыблемым устава ООН, закрепленных в нем принципов международного права, включая уважение суверенитета, неприменение силы или угрозы силой, невмешательство во внутренние дела. Важной в этом плане представляется деятельность в Организации Объединенных Наций представительной группы единомышленников со всех континентов в защиту мира, целей и принципов Устава ООН. Тем же, кто озабочен гуманитарной ситуацией в Венесуэле, мы можем посоветовать следовать примеру стран, которые сотрудничают в осуществлении гуманитарных программ с соответствующими органами и структурами Организации Объединенных Наций и правительством страны. Вот один пример, причем пример, собственно говоря, наш российский. На днях в аэропорт Каракаса по линии ВОЗ была доставлена партия медикаментов и медицинского оборудования. И речь идет в том числе и о вкладе нашей страны. Возвращаясь к дате 23 февраля, еще раз подчеркну, мы верим в мудрость венесуэльского народа. Каким бы ни был раскол в обществе, страна у него одна. Ее будущее можно строить только вместе. Я хотела бы подчеркнуть, что это последовательная позиция нашей страны.